В Мирнограде стартовали работы по ремонту асфальтного покрытия улиц после зимы. На данном этапе осуществляется текущий ремонт дорожного полотна. Работы планируют выполнить в первую очередь на тех магистралях города, на которых пролегают маршруты общественного транспорта, для обеспечения безопасности движения и сохранения пропускной способности улиц. Минувшая зима характеризовалась большим количеством резких перепадов температур. Их было больше 60, хотя для нормативов их не должно быть больше 30. Это привело к тому, что асфальтовое покрытие у нас сильно испортилось. Но мы понимаем, что такая ситуация у нас по всей стране. Сейчас мы уже приступаем к текущему ремонту дорог как второстепенных, так и центральных улиц. Ремонт асфальтного покрытия уже завершен по улице Разина и Вознесенской. Теперь дорожники трудятся на улице Пугачева. Бригадир участка Роман Костыря рассказал журналистам о технологии и ходе ремонтных работ. Сначала фрезеруем, выдуваем, обрабатываем битумом, потом только ложится асфальт. Работы выполняем качественно, быстро, согласно технологии. Общая площадь дорог, которые будут отремонтированы, более 5000 квадратных метров. Помимо текущего ремонта 20 улиц, в планах городской власти капитальный ремонт дорожного полотна по улицам Центральная и Соборная. Также в этом году мы планируем провести более чем на 2 миллиона, к сожалению, не полный, а частичный капитальный ремонт двух основных трасс. Это улица Центральная и улица Соборная. Планируем мы начать эти работы примерно в мае месяце. Это связано с планированием, поступлением денежных средств и финансированием. Кроме того, сейчас мы на завершающем этапе по подготовке технической документации, потому что капитальный ремонт требует и открытия декларации, и сметной документации, и получения экспертизы. То есть экспертизы мы готовили в прошлом году, сейчас проходит малая корректировка, и с мая месяца мы приступим к ремонту этих улиц. Что же касается улицы Шоссейной, то уже в мае начнется ее капитальный ремонт за средства областного бюджета. В этом году мы выделяем более 5 миллионов гривен на разного вида ремонтов, и текущий, и капитальный. Более того, мы надеемся на то, что в этом году будет капитально отремонтирована улица Шоссейная. Там уже определен победитель после 2 торгов. Сумма более 24 миллионов. Это позволит нам капитально отремонтировать эту центральную улицу нашего города. И тот резерв, который мы в свое время тратили на ремонт этой улицы, перенаправить на те же дороги наши городские.